Да, в путешествии лучше оставаться налегке, но если у тебя каре, важно, чтобы был фен. Пользуюсь этим феном уже больше года, он мало весит, занимает мало места, и я всегда с хорошей укладкой. Скорость у него 110 тысяч оборотов в минуту. Наверное, это правда, потому что всю укладку на видео я сделала за 5 минут, это вместе с установкой камеры и света. Помимо веса и скорости, мне нравится, что он работает значительно тише других. Смотрите, еще тут есть светодиодное кольцо. Синий – это холодный, оранжевый – теплый, красный – горячий. Если зажать кнопку управления, температура будет циклично меняться от холодного к горячему воздуху. В общем, 4 минуты, и укладка готова. Фен называется Li-Fen. Он в 3 раза дешевле и на 290 грамм легче Дайсона. А сушит также быстро и деликатно. Рекомендую!